Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Кофе. Дорогие мои зрители, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за то, что вы зашли на мой канал, смотрите мои видео, за те прекрасные комментарии, которые мне пишете, за ваши лайки, за ваши донаты, за вашу помощь. Земной вам поклон! Давайте сегодня на этой замечательной чашечке посмотрим такую тему. Что на вашем пороге стоит, что в вашу дверь громко стучит. Загадайте, пожалуйста, на себя и давайте узнаем, что покажет и расскажет нам кофейная гуща. Чашечка у нас общая, поэтому не все и не всегда может отыграться. Но раз вас судьба привела на мой канал, значит здесь для вас будет важная и ценная информация. Итак, что же на пороге стоит и громко-громко в дверь вашу стучит? Ну, судя по состоянию чашечки, эмоции. Эмоций много. Эмоции переменчивого характера. Но, тем не менее, по большей части все-таки позитивные идут. Позитивные, да. Так, давайте посмотрим, что в самом блюдце. Черепаха, которая перевернулась, видите, панцирем вниз лежит, никак встать не может. Какая-то ситуация, дело, может быть даже какие-то ваши начинания, что-то будет остановлено, либо уже остановилось. Черепаха она есть, да, ситуация она в разрезе есть, но перевернулась. То есть черепаха и так медленно ползает, а тут она еще перевернутая. То есть остановка, причем на неопределенный какой-то период времени. Сдается мне, что здесь кто-то очень сильно постарался для того, чтобы ваше дело остановилось, либо ваша ситуация остановилась. И у кого-то из вас отыграется, что человек, который все остановил, чего-то очень от вас хочет. Например, подарка. Либо, например, денег. Давайте говорить как есть, мы все взрослые люди. Да, коррупцию никто не отменял. Поэтому, если вы хотите результатов, если вы хотите, чтобы ваше дело не только с черепашьей скоростью двигалось, но и наконец-таки решилось, разрешилось, подумайте над этим вопросом. Либо приготовьте подарок, да, либо идите с жалобой в вышестоящие инстанции, организации. Потому что здесь явно, да, человек приложил руку к тому, чтобы вашу черепаху перевернуть. Вы представляете, как это гнусно, да? Это и так двигалось черепашьей скоростью, так еще и перевернули. Здесь явно палки в колеса и цель какую-то выгоду получить, нажива, выгода. Это ужасно, это ужасно. Коррупция — это всегда ужасно. Так, и еще. Здесь птичка сидит, черная, летать не может, крылышков нет. Скорее всего, вы ждете от кого-то сообщений, писем, просто, да, привета, но крылышек нет у птички, лететь не может. Либо человеку нечего сказать, либо человек от вас что-то решил утаить и спрятать. Понапрасну вы ждете, пока птичка не прилетит. Крылышки не отросли. Так. И еще в чашке мне показывают ситуацию с каким-то человеком. Ситуация напряженная, либо даже какая-то ссора произошла. Либо вы сейчас вот в процессе выяснения отношений, либо уже рассорились. Опять же, вы все разные. Смотрите, как поссорились, либо как это напряжение возникло, так и уйдет. Переживать здесь не стоит. Смотрите, человек менее обидчив, чем вы, или более отходчив, чем вы. То есть здесь со стороны человека будет инициатива на примирение, на восстановление, либо на нормализацию ваших взаимоотношений. Это может быть и любимый человек, и на работе коллега, и кто-то из родственников, и просто друг подруга. Напряжение спадет. Видите, человек делает шаги в вашу сторону, как со спины подходит, говорит, все, прекрати, брось, давай не будем ругаться, давай не будем выяснять отношения, давай помиримся с таким разговором. Так, и еще темный карман. Где-то вы потратились очень сильно. Очень-очень сильно потратились. Либо вам предстоят очень серьезные траты, а вы так за голову беретесь и думаете, все, конец, по миру пойду, Господи, что же делать? Смотрите, чтобы вы для себя понимали. То, что положено, то будет исполнено. То есть, если вам нужно заплатить, вы заплатите. Если уже заплатили, так и должно было быть, да, вы никак не смогли бы избежать этого момента.
Я вижу, что вам кто-то окажет поддержку, именно финансового характера. У кого-то даже отыграется, что самая неожиданная фигура, самый неожиданный персонаж вам таки денег даст. Карман у вас не прохудился, не продырявился, он просто черный. Да? Это переживание за то, что я претерпела такие траты, либо мне предстоит, да, потратиться. Карман есть, вот какой-то неожиданный персонаж его обязательно вам наполнит, поддержит, да, какую-то временную финансовую поддержку окажет. Да, что не переживайте. Блюдце само по себе чистенькое, а это хороший знак. Это знак того, что совсем вы справитесь. Да, может быть, понервничаете, да, может быть, понапрягаетесь, но все равно по блюдцу совсем справитесь. Так, чашечка. Что у вас на пороге стоит и громко в вашу дверь стучит? Беременный человек, смотрите. Беременная женщина. Кстати, может быть, и мужчина. Ну, беременный, значит, скоро разродится. Скоро будет какой-то результат, что-то новое, новая жизнь, новое начинание, новые возможности, новые предложения. Да что угодно может отыграться. Скорее всего, смотрите, не вы беременны, а кто-то рядом с вами. Да, потому что по ручке стоите вы, спиной отвернулись от всего мира, на всех обиделись, даже в какой-то депрессии перебываете. И не видите, что кто-то вот-вот, ну, как говорится, на сносях, да, разродится. Это может быть ваш близкий человек, это может быть начальник, да, который разродится на хорошую зарплату, на хорошую должность. Да что угодно может быть. Это как сюрпризом для вас очень большим станет. Зря вы так от жизни отказываетесь, отворачиваетесь. Жизнь полна сюрпризов. Вот поверьте, помяните мое слово, жизнь полна сюрпризов. Придет тот день, когда вы сами себе это скажете и вспомните мою чашечку. Беременный живот большой-большой, светлый-светлый, значит, чем-то хорошим разродится человек. Опять же, женщина либо мужчина может быть. Так, еще. Какое-то влияние, давление на вас оказывают. Очень каким-то хитрым методом, способом. Это может быть запугивание, это могут быть какие-то увещевания, это может быть какая-то серьезная информационная нагрузка, да, однобокая, либо наоборот разносторонняя, чтобы вас запутать. Но вот кто-то пытается на вас очень сильно влиять, над вами доминировать. Ребят, вы у себя должны быть единственным авторитетным лицом. Никого не слушайте, никому прям на 100% не верьте, вообще никому, даже мне не верьте. Это будет правильно. Никому не позволяйте собой манипулировать. Здесь вот четко чашка показывает, что вы оказались в такой депрессии из-за вот этих манипуляций, из-за попыток вас подавить, либо продавить, либо на вас повлиять. Избегайте 100% кому-то верить, доверять. Это неправильно. Вы себе должны в первую очередь доверять, а потом уже всем остальным. Так, и еще. Очень странная дорога у вас тут прорисовалась. Она как дорога-невидимка. Но только часть пути, такой, знаете, невидимый, но потом дорога очень сильно расширяется. Знаете, это как возможность найти свой путь. На ощупь будете искать. Честно говорю, глазами не видно, а вот на ощупь можно найти. Здесь, скорее всего, путь проб и ошибок. Пробы и ошибки, да? Императивный путь. Но поверьте, вы сможете. Вы сможете. Не бойтесь ошибаться, не бойтесь пробовать. Ведь каждая ошибка, каждая попытка ведет вас к результату. Есть люди, которые боятся этого. Есть люди, которые панически в истерию впадают, когда нужно что-то выбирать. А здесь стоит попробовать. Потому что на кону большой куш. Очень светлая и широкая дорога. Так, еще птица, хищная птица за вами наблюдает. Наблюдает. А у вас над головой очень серьезные сакральные знаки. И месяц, и куриная лапка, и нож. Это у вас над головой. Хищная птица. Вы опять же все разные. У кого-то отыграется, что вас гладят, либо на вас оказывается магическое воздействие. А у других отыграется, вы что-то предпринимаете, что-то делаете в виде чисток, обрядов, молитвы читаете, да, что негативное воздействие с вас стряхивает, как сносите это магическое воздействие. А эта хищная птица, она наблюдает, ничего не делает, просто наблюдает.
То, что вы делаете, продолжайте, все правильно. Если вы ничего не делаете, то начинайте хотя бы элементарно самочистки делать, либо элементарно перед сном читать, например, молитву, либо утром, перед тем, как вы выходите из дома, читать защитную молитву. Либо своей рукой на чистом листике бумаги напишите 90-й псалом живой помощи и носите его с собой. Тоже очень хорошо помогает. Опять же, булавочки, да что угодно. Ребят, надо этим заниматься. Потому что у вас явно знаки магии над головой, и вот эта хищная птица нам совершенно не нравится. Кстати, на работе, если неприятности начались, просто на ровном месте, и к вам как-то люди начали плохо относиться, да и у вас все с рук сыпется, это явные признаки того, что на вас воздействуют. Надо принять меры. Так, еще здесь мужчина и женщина далеко друг от друга, но связаны очень прочной нитью между собой. У них единое начало идет. У мужчины одна дорога, у женщины другая дорога. И рядом с мужчиной еще какой-то человек. Опять же, вы все разные. У кого-то отыграется, что это его ребенок, у кого-то отыграется, что это его мама, у кого-то отыграется, что это его жена. Смотрите, как бы далеко вы друг от друга не были, сколько бы там километров, тысяч километров между вами не лежало, в каких бы отношениях вы сейчас не находились, вы навеки связаны одной очень прочной, но незримой нитью. Никуда друг от друга вы не денетесь. Ваши пути разошлись, но разошлись они временно. Пока все выглядит как катастрофа. Но поверьте, придет тот день, когда вы опять будете вместе. Вместе, счастливы, жить одной жизнью на двоих. Это время, оно придет. Девчонки, не впадайте в отчаяние, не накручивайте себя, не ставьте крест на этих отношениях. Поверьте, все только начинается. Продолжение 100% будет. И прекратите рыдать, страдать. Прекратите. Это, Господи, это повлияет на ваше здоровье. Это повлияет на вашу красоту. На психику очень сильно повлияет. Прекратите. Смотрите, связаны. Вот он мужчина, вот она вы. Вы связаны. Эту нить нельзя перервать. Никто не перервет. Вы будете вместе. Не сейчас, но позже. Так, еще в одной какой-то банке. Смотрите, банка, да? Сидят люди, как будто бы в одну и ту же ситуацию попали, либо в одну и ту же проблему попали. Банка. Вы стоите со стороны и наблюдаете за этой банкой. Ждете, пока она разобьется, перевернется, либо они там друг друга перегрызут все. Но в банке, скорее всего, это ваши недоброжелатели, либо люди, которые вам отвратительны и противны. Вот их всех ждет какая-то одна очень неприятная ситуация, и они все как под колпаком окажутся. А вы со стороны будете наблюдать. Вы к этому не причастны, вы просто зритель. Зритель, и вот оно, занимательное зрелище. Видите, в одной банке там друг друга калашматят. Ну, пусть так и будет. Пришел конец вашим этим недоброжелателям, либо этим неприятным личностям. Так, в семье, в доме, девушки, женщины, у кого есть свекровь, причем свекровь такая активная. Да, назовем мягко активная. Девчонки, критика. Критика может последовать в ваш адрес, причем критика по всем фронтам. Там и борщ вы неправильно варите, и за сыном ее плохо ухаживаете, и с детьми как-то не так обращаетесь. Да вообще, 101 несчастье, да, не женщина, а 101 несчастье. У нее какой-то всплеск негативной энергетики в вашу сторону. Будет лезть. Знаете, вы ее метлой, она лезет. Вы ее в дверь выталкиваете, она тут же в окно лезет, в трубу дымоходную. Ну, в общем, то еще состязание, либо работа вам предстоит по воспитанию своей свекрови. Девушки, женщины, хватит деликатничать. Вы и так просто образец терпения и выносливости. Пора заявить о себе, наверное, да, пора навести свои порядки. Она почему к вам пристает? Потому что считает вас рохлей, потому что считает вас, извините, овцой, которая за себя постоять не может. Если это не пресекать, если думать, что нет, мой же любимый должен меня защитить. Девочки, он не может вас защитить, он любит и ее, и вас. Что он должен сделать? Стать между вами? Никогда он этого не сделает. Поэтому давайте, как говорится, доспехи и к бою. Наводите свои порядки, устанавливайте свои порядки. А то женщина явно уже оборзела. Вашу доброту принимает за слабость. Покажете ей зубы, кулаки, отстанет и уважать начнет. Поверьте, так и будет. Так, дальше. Здесь птицы сели, светлые птицы.
большая птица, маленькая птица. Сидят, чего-то ждут. Может быть, в один момент несколько людей вам напишет. А может быть, будет такой период, когда вы будете сразу с несколькими людьми общаться. Птицы светлые. И здесь как будто бы вы решаете, буду общаться или нет, буду переписываться или нет. Первое, либо первый должны написать. Поэтому вас ждут. Переписки с вами ждут. Так, еще. Кто у меня в отношениях? Кто у меня в отношениях? Смотрите, ваш муж, парень, жених. Ну, понятно, что каждый в своих отношениях. А здесь какую-то позицию занимает очень интересную. На очень маленькую лошадку взбирается. Видите, вот мужчина, у него шапка в голове. И вот она, маленькая лошадка на очень коротких ногах. Ну, прям совсем коротышки, смотрите. Да? Вот она лошадочка, он ее так под узцы держит. И у нее очень короткие ножки. Смешное зрелище, конечно. Но, девочки, это очень хороший момент для вашего мужчины. Знаете, говорят, мал золотник да дорог. Вот это про эту ситуацию. Какая-то работа, какое-то новое начинание у вашего мужчины, хоть оно и скромненькое, хоть оно такое и несуразненькое, но приведет к серьезным хорошим результатам. Ведь он едет на этой лошадке вперед и вверх. Видите, вперед и вверх. Так что, девчонки, порадуйтесь за него и поддерживайте его в его этой новой работе, в этом его новом начинании. И да, поменьше его тут раздражайте, а то он сам какой-то переживательный, раздражительный и может нагрубить. Просто так. Да, потому что нервы, он весь на нервах. Так, еще здесь какая-то девушка, женщина испытает приступ ревности. Приревновать вы можете мужчину, приревновать вы можете кого-то из близких, особенно детей касается. Боритесь с этим чувством, оно разрушительно, оно вам ни к чему. Ревновать вам не стоит. И там нету повода действительно для ревности. Так, еще. Здесь мужчина из прошлого что-то несет. Он несет деньги и несет какую-то еще коробку. Я так понимаю, что это ваш бывший муж. Он, скорее всего, принесет алименты и еще какие-то подарки детям. Ну, приятный момент на самом деле. Приятно. Может быть, вы и не очень хотите его видеть, но то, что он принесет, это будет хорошо. Это будет вовремя, и это будет к месту. Так, женщина, двойка за спиной с удочкой. Кого-то поймала на очень, очень классную наживку. Девушки, женщины, которые хотят улучшить свою личную жизнь. Да, улучшить, либо вообще, в принципе, создать. То, что вы себе придумали, задумали, да, как привлечь мужчину какого-то конкретного, либо в принципе каких-то мужчин привлекать, ну это супер, это гениально, это шедеврально, даже не знаю, какие эпитеты подобрать. Слушайте, вы думаете привлечь какого-то одного, а привлечете еще нескольких. То есть у вас тут прям женихов целый наборчик получается. Я бы на вашем месте написала бы пост, либо делилась бы опытом, может быть, даже за деньги. Да? То, что вы придумали, либо то, что вы осуществите, это действительно это гениальная идея. Привлечется. И тот, которого вы хотите, привлечется, и еще какие-то дополнительные привлекутся. А если цель, в принципе, да, на себя обратить внимание, ну, девчонки, вы будете неотразимы. Наживка тут просто шикарная, шикарная. Вы такая умная. Очень-очень умная. Продавайте свои знания, вы богатой станете. Так, еще смотрите, какой здесь человек стоит. Человек стоит на пороге какого-то результата. Внизу огромная рыба плавает, а за спиной шепчутся какие-то люди. Туман остался за спиной. Решение, которое вы приняли, либо примете, оно просто приведет вас к триумфу. Не слушайте тех, кто вам дурное советует, либо советует от чего-то отказаться, за что-то не браться, либо запугивать. Не слушайте. Оставьте этот туман позади и идите только вперед. Там огромная рыба плавает. И также у девушек может отыграться новый мужчина. Встреча, знакомство с новым мужчиной. Очень красивый, хорош собой. Мужчина просто как с картинки. Все женщины там по нему с ума сходят. И еще мужчина
ну, либо очень перспективный, либо уже состоявшийся. Прям красавчик, прям ворвется в вашу жизнь. Скорее всего, как знакомство произойдет. Вы там смотрите, не проморгайте свое счастье, действуйте, не бойтесь быть навязчивой. Будьте открыты и дружелюбные, это вам поможет. Так, донышки. Донышки у меня ваша фигурка. Причем такая, знаете, полненькая. Полненькая, звездочку держите в руках. Ну и хороший знак. Полненькая фигурка говорит о том, что у вас будет замечательное здоровье, у вас будет много сил, и вы будете прям в самом рассвете. Ну а звездочку держите, ну что-то сами себе исполните, либо что-то для вас исполнится. В последнее время очень много чашек именно со звездочками идет. Ну что я могу поделать, если пришло время исполняться вашим мечтам? Ну, так оно и будет. Так, мои милые, на этом все. Спасибо за внимание. Всем пока-пока.